Вот он, мой мечик. Вот это герметик повылазил из дырок. Он еще не засох, ремонт совсем недавно был. Вот так вот пропиливается отрезным диском фасочка. Болт закручивается и выдавливает через эту. Если вот так вот пропилено не будет и новый заход также снова герметиком намазать и закрутить, болты либо упрутся в герметик и не дадут нужного момента прижатия, либо тело может треснуть. Так часто бывает с блоками двигателей, когда вот тут вот масло, и ребята берут, тянут. Оно берет, и тело лопается. Такая вот хуйня бывает. А мы тут работаем дальше.